Здравствуйте, друзья! Это наша новая детская программа. Выпуск 4. Природа детям. Здравствуйте! Программу начинаем. Всем привет! Как всегда, с вами я, Ян Брегман. И сегодня мы поговорим о том, как люди иногда, можно сказать, приручают некоторых животных, которые живут около их городов, около их жилищ. Скажу, что вы знаете, кто это. Это голуби. Но все-таки городские инфраструктуры богатые. Еда, вода. Обычно самое лучшее место выбирается под город. А самое худшее остается лесное и нелюдное. И, конечно же, зверям тоже, и птицам тоже хочется такие же хорошие условия. Поэтому они идут в город. Хотя хорошие условия они не очень получают, но их иногда подкармливают, что им очень даже неплохо. Вы знаете енота-полоскуна? В Америке часто он залезает в одноэтажные, двухэтажные дома и даже открывает холодильники и ест там еду. А чего? Он-то открыл. У него очень цепкие лапки, поэтому он очень хорошо цепляется и даже может открыть холодильник. И дверь может открыть. Правда, если бы она была маленькая. А еще есть виды. Вы никогда не видели Вы всегда видите вороны, сороки. Уже стали почти обычными в нашем обществе. Они как бы слились. Вроде они не главные в нашем обществе, но и мы их не трогаем. Хотя приспособиться им было сложно. Раньше, давно, голубей и всех других убивали. Но сейчас их не убивают. Они просто игнорируются. Только некоторые хорошие люди подкармливают их, чтобы они не умерли с голоду. А все-таки странно. Давайте сейчас подумаем, почему человек распространился, а не какой-нибудь там волк, собака. Почему? Почему именно человек? У человека есть разум. Он может видеть грозного медведя не своими клыками, которого у него нет, а ружьем, которое он придумал. Это превосходство очень отгораживало и даже усовершенствовало между дикими зверями и каким-то голеньким, бегающим в одном каком-то завернутом грязном плаще. У него было копье, и он мог направить это копье в любую сторону. И так потихонечку человек придумал. Конечно, еще человек очень живучий. Ну, он не такой живучий, конечно, как клещ. Ну, вы же знаете, если его бить молотком,
он еле побьется. А если его просто руками бить, не задавишь. Даже у него есть броня. Очень интересное, кстати, животное. Конечно, есть такие животные, как броненосцы, которые прячутся. Но все-таки броня у клеща, она вызывает чудеса. Ведь как такое маленькое животное могло накопить такие большие уровни защиты, броню? Но до сих пор еще человек не знает. Интересно, что если человек открывает новый вид, то впоследствии он наполовину исчезает или исчезает совсем. Сейчас я вам расскажу о дальнем путешествии, совершенное в России. В России один очень интересный путешественник отправился на восток, на восточное побережье. И там он встретил около побережья мирно пасшихся стиллеровых коров. Его, если я не ошибаюсь, назвали стиллером или еще как-то. Ну, ведь это не важно, ведь все равно уже зачем о них говорить, если... Ну ладно, слушайте дальше. Ну, вы, конечно, понимаете, какой был у них конец. Он разнес, он питался ими полностью. Потом он вернулся из экспедиции и показал морскую корову стиллеровую. Конечно же, туда бросились тысячи людей, которые ловили рыбу, делали другое занятие. А стиллеровые коровы были очень для них как средство по пропитанию. Они очень легко их убивали, и скоро, всего через 50 лет, коровы вообще исчезли. Хотя есть некоторые данные, что их видели потом, но это маловероятно. Хотя, не знаю, возможно, это так и есть. И некоторые бедные коровки успели убежать, то есть уплыть подальше от моря, чтобы их не забили. Да, конечно, виды, которые открыты, они не приносят людям очень большие радости. А кстати, такой вид существовал, который открыли, потом признали его официально исчезнувшим. Сейчас, конечно, он находится в Красной книге и очень остался редким. Но это чудо, ведь его считали вымершим аж с 1900 какого-то года. А он еще жив. Сейчас их осталось не очень много, 100 или 200. Но за ними очень тщательно наблюдают. Ведь каждая птица очень важная. Когда их нашли, это была сенсация. Тогда уже более относились хорошо к природе и уже не стали их истреблять, стали их защищать. Что позволило Татахе выжить. И вообще, раньше испанцы даже не предполагали, что татахи существуют. Они думали, что это мифический зверь, который придумали племена майори или маори.
Но нет. Потом это оказалось, что это правда. Что правда существует. Такой вот атаки. Но это ему не принесло удачи. Это мы уже обговорили. А теперь наш выпуск уже подходит к концу, и я дал вам небольшое задание, как специалист или коллега. Коллеги вы были недавно, а сейчас вы стали уже коллегами-специалистами. Прошу вас сделать небольшое задание. Оно легкое. На следующем выпуске мы его проверим. Напишите ваши любимые звери. Проверьте источники в интернете и пришлите на Telegram, который я вам укажу. Вам возможно, чтобы об этом звере потом выпуск Общества охраны природы расскажет об этом звере всем взрослым. Ну все, всем пока. Расстаемся где-то на месяц. До свидания.